Вот так выглядит наш подшторник. С двух сторон зафрезерованный. Также внутри у нас заложена фанера для того, чтобы потом можно было прикрепить полозья для штор по всему периметру. Все сделано под уровень. Вот у нас стоит лазерный уровень. Отбиты все линии. У нас много работ по гипсокартону, коробов, всего остального. Можете увидеть, как это выглядит на этапе монтажа. Также зафрезерованы светильники. Они будут встроены, будет только лампочка торчать. И здесь такая же история с подшторниками.